Из таких губ мы делаем вот такие. В зимний сезон губы особенно подвергаются обветриванию и сухости. И вот мой маленький секрет, как ухаживать зимой за губами, чтобы они были сочные и увлажненные, несмотря на сезон. Нам понадобится вот такой набор, где находится скраб, все продумано до мелочей, есть специальная лопаточка для нанесения, чтобы все было гигиенично, а также 3 бальзама. Я выбираю вот этот с вишней и пчелиным воском. Только посмотрите, как качество губ преображается на глазах. Если соблюдать этот уход постоянно, то зимой ваши губы забудут о сухости и всегда будут выглядеть на миллион. Артикул на свой набор я оставила в описании.